Ага. Все работает, кайф. В дополнение к вот этому всему, я забыла, что я хотела сказать. Я хотела сказать про. А, вот, эта девочка мне такая говорит еще, которая с ТГ-каналом. А зачем вы вообще, типа, эти прямые эфиры делаете? Типа, нафига они нужны? Вот. И я как бы задумалась, с одной стороны, на эту тему, а с другой стороны, я подумала, что я хочу, чтобы они были, чтобы я хочу их сохранить. Во-первых, это будет очень прикольно для истории. Во-вторых, если мы раскачаем канал, ну, как бы раскачаем эту тему, то у нас на YouTube-канале уже будет вот такой блог. И я думаю, что, может быть, да, сейчас там люди как бы к нам не активно ходят, но в дальнейшем, если мы там, типа, начнем делать какой-то, ну, какой-то другой полезный контент, то я по себе могу сказать, я потом залезаю в самые первые видосы, типа, человека, который мне интересен, и смотрю, типа, что он делает. То есть вот это интересно. Сейчас, секунду. Кать, у меня прямая трансляция. Ты как всегда. Обнимаю. Вот. Я могу по эфирам добавить тоже. То есть я Да, вот да. пока я сначала тоже не понимал, нафиг оно надо. Но, во-первых, оно прокачивает скилл, то говорение в прямом эфире. Это очень крутой скилл, если тусить в Ютубе и везде вот, в медиа. А второе, мне тут душевное вот это переживание эмоциональное, что есть типа э, такое пространство, где можно просто прийти и раз в неделю выгрузить, что у тебя тут Да. нагенерировалось, и кайфовать дальше ходить. И есть вот в этих сообществах, вот типа как у нашей, такая тема с этими эфирами, и, по-моему, все четко с этими эфирами. Мне вот это очень откликается. Ну вот, это хорошо, потому что такой был задан мне вопрос, и я сначала так, ну, как бы, наверное, на долю секунды я растерялась, а потом такая говорю, ну, в смысле, это же прикольно, человек может включить, да, они длинноватые. Вот, но с другой стороны, э, я знаю, что есть какие-то видосы, которые я прям, ну, и вот это же как подкаст, тут же смотреть особо, ну, две говорящие головы. Ну, как бы, тут самая фишка именно в том, чтобы смотреть, ой, слушать. Вот, и ты можешь, не знаю, включил, пошел там, я не знаю, параллельно готовишь что-то. Ну, как-то я вот так себе это вижу. А мне еще вот А вот, дополнительно к этому кажется, что было прикольно как-то вот сюда, я вот записываю видосы в эти в сторис, вот сейчас записал, типа, чтобы сюда, допустим, кто-то мог прийти, раз, выудить кого-то, пока мы вот разговариваем, чувак пришел, что-то тоже свое рассказал, ушел там, допустим, чтобы тоже люди да, это было могли бы тоже что-то говорить. прикольно. Да, да. Вот, а у нас уже запись уже идет, да? Мы все это на запись Да, говорим. О, прикольно. могу перезаписать. Ну, мне кажется, так прикольно, органично. Не, Так, прикольно, классно, пусть подзависло. будет у меня. Что прикольно? Да, все прикольно. У меня этот микрофон, помнишь микрофон у меня был такой зеленый, прикольный, светящийся разный. Это. Сломался микрофон, и Да. теперь жду новый. Так что пока вот с таким звуком будут А он стримчики. сломался, Но он перестал что-то работать. малыш? Я все время угораю над этим. Вот, да. Что, собственно, я хотела сегодня рассказать? Я хотела поделиться тем, что начался Новый год, и, Володя, ты очень четко сказал, что это лаги, лаги Нового года. Что когда начинается Новый год, какие-то штуки странные происходят. На самом деле они, наверное, не странные. Я подумала, что, наверное, ты все время ждешь, что Новый год наступит, и такой, типа, какой-то мэджик произойдет, и что-то, типа, такое должно произойти классное. Вот. А на самом деле, сам если себе не создашь это классное, то оно, собственно, и не произойдет. Вот. А может быть, даже и наоборот. Вот, я вспоминала, как прошел мой прошлый, типа, предыдущий Новый год, да, как были, ну, типа, как все это проходило, происходило. И там тоже, на самом деле, были лаги, причем там было еще, ну, там было прикольно то, что
я прилетела в Турцию, тоже в Турции праздновала Новый год, как я уже говорила, там где-то в эфире со своей немецкой семьей. Вот. У меня тут такая компания образовалась, с которой, в Турции причем, с которой мы празднуем уже третий год подряд. Э, И в прошлом году я прям 4 января улетела. То есть я прям прилетела, отпраздновала Новый год и улетела. Вот. Потому что, типа, ну вот мы договорились, что Рождество, Новый год празднуем вместе. То есть я прям тупо на праздники прилетала. Вот. И потом я улетела, прилетела, и весь год у меня на самом деле был вот такой вот Турция, Германия. Я сначала просто не могла там определиться и понять, зачем мне Германия. Я думала, что она временная, но нет ничего более постоянного, чем временное, типа на год вот это вот период вот этот затянулся. И в конце прошлого года я такое решение приняла, что буду жить на две страны, что вот я буду жить на Германию, типа, и на Турцию. Прям такое было принято решение осознанно, потому что я подумала, блин, ну как бы тут у меня вроде как есть любимый человек, э, и сначала вот год назад мы подумали, что, может быть, стоит закончить это отношение, потом приняли решение, что нет, и появилась работа в Германии. Вот мы как бы тянули, все это тянули, вот, и я такая, ну вот, буду жить на две страны, все классно, офигенно, и звучит прикольно, типа, жить на две страны. Вот. А потом меня реально в Новый год, ну, это было перед Новым годом еще какие-то начались вопросы к себе, когда я начала итоги подводить, я подумала, что на две страны, а зачем? Ну, типа, что-то, короче, ошибка тут какая-то, эррор. Вот. Что-то тут, короче, не сходится. Вот. Но я не могла понять, что. А потом вот наступил Новый год, и я ждала вот это чудо, я все искала, ждала ответ на этот вопрос. Типа, что? Что не так? Я поняла, что не так. На самом деле, я же уехала из Турции, потому что я в Турции, ну, как бы изначально не хотела жить. Мне, как бы, Турция теплая, прикольная, да, вот я сижу полуголая, как бы классно, тепло. Но это на самом деле не совсем та страна, где я бы хотела жить. Я хочу жить в теплой стране, но не в Турции. А Германия я вообще никогда не рассматривала для жизни. Мне Германия, правда, не очень нравится сама по себе. Я каждый раз сюда приезжаю, такая думаю, так, приеду на месяц и уже сразу планирую обычно и беру билет обратно в Турцию. Потому что, ну, правда, не мое. Я такая задала себе вопрос. Кажется, ошибка в том, что эти обе страны мне не нравятся. Вот, ну, то есть из-за того, что я не могу определиться, что, ну, как, типа, и тут что-то не то, и там что-то не то. То есть и тут перспектив нет, и там перспектив нет. И при этом, перемещаясь постоянно между двумя странами, я не выбираю что-то третье. То есть я не даю себе возможность выбрать что-то. Не знаю, понятно ли, что имею в виду. То есть изначально я собиралась ехать в Америку, но за счет вот этой суеты, которую я развожу, я не занимаюсь там переездом в Штаты, например. Вот. И еще я такую штуку поняла. Я поняла, почему я хочу жить на две страны. Потому что тут есть проблемы, и там есть проблемы. И это способ избегать эти проблемы. То есть я такая раз, типа, убежала в Германию от проблем, которые тут. Ну, типа, вот, я же не в Турции, как я могу решать эти проблемы? Ну, вот я пока не тут. Вот. В Германии там типа раз-раз-раз, там тоже начинаются какие-то траблы, я понимаю, что она меня не очень устраивает, но вместо того, чтобы переезжать, такая раз, ну я фиг, я пока в Турции, я вот тут вот чуть. Вот, то есть это такой способ реально избегать решения проблем, которые стоят. В общем, очень хотелось просто поделиться, возможно, кому-то это откликнется, кто послушает. Да, сейчас у нас никого нет, мы с тобой вдвоем пока в эфире. Вот, но я подумала, что вдруг кому-то, ну, вот прям послушает и подумает, что да, такие же и у меня, типа, выводы. Что это просто вот эта суета, которую ты разводишь вокруг себя, это, ну, способ избегания, ну, то есть ты пытаешься избежать решения проблем, которые перед тобой стоят. Могу обратную связь вообще сгенерировать. Просто у Да, меня было бы куча здорово. инсайтов, мыслей по поводу того, что ты говоришь. Во-первых, самое начало это по поводу лагов новогодних.
Оно ж у всех. Вот то, что ты говоришь, что все ждут, короче, что о, Новый год, сейчас Дед Мороз придет и все нам сделает. И это ни у кого не случается, выходит, и все такие лагают очень жестко, и вот реалити-чек, там, как модное словечко. И из-за этого все в засаде лютой. Ну, это вот моя теория, что ну, из-за этого все вообще в каком-то... А еще там неделя идет, все бухают, упарываются кто чем. И в итоге такая, ну, поле, в принципе, по ну, тех, вот, в обществе, в принципе, оно меняется, и такие непонятные ситуации возникают. Вот у меня, допустим, я рассчитывал, что у меня вторая моя деятельность – это копирайтинг. Типа я думал, о, ну, пофиг, там, 2 числа напишу, и сразу мне заказов выдадут, я буду, типа, работать. Нифига, до сих пор, короче, люди там собираются, причем IT-издания до сих пор не могут там утвердить контент-план и так далее, и так далее. Короче, новогодние лаги надо заранее... Я вывод какой сделал в этом году, что новогодний лаг на протяженность, наверное, месяц надо заранее учитывать. Вот. А второе, просто интересная, может быть, мысль, может, откликнется, а может быть, нет. Вот по поводу того, что, типа, это способ, да, избегать проблем, так еще это ж паттерн всегда, наше поведение всегда паттерн. И, то есть тебе еще надо эти проблемы себе сгенерировать, придумать, а потом от них убегать. Есть такое прикольное, если кто-то будет слушать, вообще тема, вообще позволить себе поскучать. Вообще все выключить и просто вот посидеть. И получить удовольствие от того, что проблем вообще нет на самом деле никаких. Ну, по факту, как бы. Просто позволить себе поскучать без проблем. И понаблюдать за своим состоянием и не бежать куда-то об стену биться головой, чтобы заработать шишку, потом с этой шишкой идти к врачу или там переехать, или у каждого свой способ. Вот, такая обратная связь. На самом деле, вот хотелось бы, если вдруг кто-то это слышит, да, если кто-то уже проснулся от Нового года, вот реально позвольте себе скучать, ничего не делать. Вот попробуйте просто. Это как бы спасет от многих проблем, которые мы сами себе создаем, чтобы что-то было. Вот. Интересно, кстати, да. Ну да, я как бы в эти новогодние каникулы, получается, я прям себе их запланировала. Вроде как то, ну вот дай вот обратная связь насчет. Я вроде бы запланировала, я думаю, первую неделю Нового года ничего не делаю. Ну, то есть прям потому что буду чилить, отдыхать. Не то, что там прям бухать, там еще что-то, нет, а именно вот чилить, отдыхать. Вот. Но все равно были ожидания. Вот это прикол, конечно. То есть ты вроде бы как себе такой, типа, чили, отдыхай, ничего не делай, но при этом все равно ждешь, реально ты ждешь. Блин, мне понравилась вот эта метафора, ждешь Деда Мороза. Ну тогда, у нас же это внушение с детства, что придет. Вот Дед Мороз, именно у тебя же подсознание, оно заложено, что придет. Вот это именно Дед Мороз. И именно вот будет все наколдует. Это надо отменять все. Подарочки принесет. Где мои подарочки? Причем, да, в детстве ты типа ждешь такой, что тебе просто под елку какой-нибудь лего положат, а во взрослом возрасте ты ждешь, что типа Дед Мороз придет и траблы разрулит. Да, это Порш в гараж поставит. Да, был бы это самый большой трабл. Если только Порша не хватает, то да. Порша вообще не хватает, блин. Я вот на Порше бы ездил. А права есть? Нет, нету. Ну и правильно. Когда есть Так Порш, что их нафиг там тебе делать? права. Без Порша и права не надо. И наоборот. С Поршом сразу и права будут. Логично. Логично. Вот, в общем, короче,
Я могу так чуть поделиться планами на Новый год, да, то есть я реально поняла, что вот этот мой лаг между Турцией и Германией, я это делаю, потому что у меня первый раз, когда год в ноябре, получается, уже позапрошлого года, я получила вот эту визу американскую и не поехала, все организовала, типа, и не поехала. Что я это делаю, потому что у меня случилось, типа, сильное разочарование в том, что я не поехала. Я такая, типа, ну вот не смогла, вот к разговору, да, люди, вот, ну, типа, у кого не получилось с первого раза. То есть у меня, типа, не получилось, и я такая, ну вот я приступлю к этому сейчас, вот сейчас приступлю. Вот сейчас вот начну снова делать визу. Сейчас вот. Для того, чтобы ее не делать, я начала серфить между двумя странами. И сейчас, типа, я это осознала и начала прям, я прям максимально стараюсь сейчас сделать фокус на том, чтобы переехать, снова получить американскую визу и снова, ну, как бы поехать. Потому что я реально, может быть, мне там не понравится, такое может быть. Я вон в Германию поехала, для меня, ну, я помню, эм, в детстве были вот эти люди, которые там, типа, о, родственники в Германии. Кстати, вот у папы у нашего родственники в Германии, папа все время, вот, я там мог бы остаться, типа, может быть, там, типа, было бы классно, Германия, тра-та-та. Вот, то есть я понимаю, что как бы я попробовала, не понравилось, и вот сейчас я реально хочу попробовать в Америку. Мне многие говорят, что, типа, там тяжело, я знаю людей, которые туда поехали и вернулись, таких я тоже знаю. Вот. Знаю людей, которые сейчас там такие, типа, тут делать нечего, ничего тут хорошего нет, там, но нам возвращаться некуда. Знаю людей, вот Аленка тоже, ей как бы не заходит. Вот, но я поняла для себя, что я должна попробовать. Для того, чтобы сказать, что мне это не нравится, это обязательно надо попробовать. В общем, сейчас активно начала этим заниматься, решила причем попробовать сразу несколько виз делать. Вот в прошлый раз я делала U4U, то есть я нашла спонсора. Я попробовала, подумала, что, блин, я хочу найти, ну, буду искать и спонсора параллельно. Вдруг кто-то смотрит, кто в Америке находится и готов сделать поручительство. Там это называется sponsorship, но на самом деле по факту это поручительство. Вот. Если кто-то смотрит, то такой, типа, да вообще не вопрос. Готовы сделать поручительство. От вас никакой финансовой поддержки не требуется. То я эту визу начала делать снова. Также параллельно начала делать вот эту студенческую визу. Во вторник у меня собеседование. Я решила через контору, через компанию все-таки делать. Потому что самостоятельно меньше шансов, ну, не, ну, типа, не так, не меньше шансов, а, наверное, больше риск ошибиться где-то в документах и не получить, там, тут как раз студенческой визе, мне нужно финансирование. То есть я, ну, прошу, чтобы мне выделили грант на обучение. Вот. То есть вот в этом направлении начала, типа, делать. Плюс начала, короче, на всяких сайтах сидеть, с людьми знакомиться, узнавать, может быть, есть какая-то работа, и переехать по рабочей визе, то есть по моей, как бы, деятельности. Вот, и третье направление, вот у меня ребята есть, кто сделал стартап-визу американскую, и еще подумала, что, может быть, как-то эм, поразвивать проект, да, и стартап-виза, как это как виза талантов считается, да, вот там YouTube-канал, если у тебя есть заработок, например, ну, интернета, то ты можешь податься к ним, сказать, вот, я зарабатываю, это мой талант, типа, я там ютубер или я блогер, и переехать по такой визе. То есть я, короче, начала вот так, как осьминожка, во все стороны щупальца свои, короче, распространять для того, чтобы реально в этом году посмотреть, что такое Америка. Потому что самое смешное, что у меня есть клиентка, ну или там подопечная, скажем так, да, человек, которого я сопровождаю, она переехала в Европу, в Австрию, тоже посмотрела и такая, типа, хотелось бы в Америку, и она через 2 месяца, вот она получает вид, получила визу, нашла, то есть, способ уехать, а я до сих пор, короче, уже второй год чилю. Вот, при том, что у нее задача, она такая, ну, типа, я просто хочу посмотреть, мне, в принципе,
Она говорит, она в Таиланде до этого жила. Она говорит, мне, в принципе, нравится, где тепло, посмотрим, я не знаю про эту Америку. То есть у нее даже не было такой цели, прям вот как у меня, там, желание, да, такой мотивации. Она такая, ну, посмотрим. И благодаря консультациям со мной, там, общению со мной, она такая раз за 2 месяца сделала визу. Я такая, вау. Огонь, вообще Вот. огонь. Да, в общем, я тоже как бы посмотрела на нее, вдохновилась, думаю, блин, надо делать. Надо делать, надо пробовать, посмотреть своими глазами на то, что это такое и почему создали этот миф про американскую мечту. Ведь его ж, ну, как бы, это что же там, такой, как это сказать, стереотип. То есть это тоже какая-то программа, которую нам там с детства рассказывали, американская мечта. Ну, понятие такое. Хочется посмотреть своими глазами на это. Вот. А мы вообще запускали что-то подобное в канале у нас, типа планы на вот этот год? Мне кажется, вот как раз вот мы без темы сегодня были, а вот тема проявилась сама собой. Конкретно вот прям прописать хотя бы как-то. Что вообще, кто планирует сделать-то вообще в этом году? Или ничего не делать будем? Вот. А у тебя вот Скажи, только у тебя только переезд в Америку, правильно я понимаю, в или том что-то числе, еще? вот я говорю, что я параллельно, ну это как бы две вещи параллельные. Я очень хочу развить YouTube канал и социальные сети. Я прям хочу это прокачивать, этот навык. Это непростой навык тоже, оказывается, вести. Вот, я хочу... YouTube мне прям очень интересно развить, потому что YouTube такая, для меня такая соцсеть, какая-то непонятная, какие-то видосы, что... Вот, то есть у меня, да, получается, переезд цель, YouTube цель, Telegram-канал развить, я очень хочу раскачать его, тоже цель, чтобы как можно больше людей было в комьюнити. То есть вот этот проект я очень хочу к концу года, вот такой у меня, к концу, типа, этого года, я хочу, чтобы у нас была качественные подписчики, качественная аудитория, которая была вовлечена и которой нужна была информация, которую мы даем. То есть прям мне хочется, чтобы здесь было как можно больше людей, ну, как бы, которым бы откликалось это, да, то есть прочувствовать вот эту качество контента, которое людям нужно. То есть тут вопрос даже не в том, да, что монетизировать это как-то, вот, но чтобы у людей была польза, чтобы они посмотрели и такие, блин, вот это то самое комьюнити. Вот я прям хочу раскачать это комьюнити к концу, ну, в течение этого года, да, вот такой еще план. Вот. Ну и я рассказывала про это в инсте. У меня есть определенные финансовые обязательства, долги к концу года. Ну, то есть у меня вот еще одна цель на этот год — закрыть этот долг полностью. И третье, я, наверное, ну, не наверное, а я бы очень хотела встретить человека, с которым было бы по пути. То есть я прям очень хотела бы какую-то такую... Я не могу сказать прям выйти замуж, типа цель вот прям выйти замуж до конца года. Такое нет, но я бы хотела встретить человека, который бы поддерживал все вот мои идеи, а я бы поддерживала все его идеи. То есть вот найти себе человечка. У меня прям слезки, потому что я наконец-то понял, что спустя 1,5 года, я вообще не думал, что у меня это такое трепетное в отношениях. Спустя 1,5 года я наконец-то понял, что тоже мне надо найти какую-нибудь половинку, куда я могу... У меня просто энергии просто очень много. Куда я могу направлять благодать, еще одну сторону света, скажем так. А могу поделиться, что у меня, какие планы? Ты спрашиваешь разрешение? Вот, у меня, короче, планы такие, что мне хочется забить вот свою рутину дневную. То есть я вообще подумал, что типа планировать сначала не через цели, а через действия. То есть у меня есть 3 направления. Это YouTube тоже. Ну, YouTube там уже разворачивается через то, что у меня там экспертная моя ниша, что я психолог, трали-вали, вот это все.
Но я понял, что если вот это углубляться, то я там начинаю глючить. На какую тему? Про переезд помочь там людям с адаптацией или про свою нишу, которая там у меня терапия своя, или просто рассказывать про психосоматику. Все, у меня начинаются лаги. Все, и я понимаю, что мне надо просто делать видосы каждое утро. И вот с Нового года просыпаюсь в 4 утра, открываю глаза и делаю 2 видоса. Их режу на шорты, выкладываю. Все, и у меня вот задача, чтобы вот этот навык у меня прям закрепился, как вместо позавтракать. Почему нет? Вот это и спокойно. Мы же завтракаем там вот по скрипту, ложимся спать по скрипту, все по скрипту делаю. Прямо, чтобы это прошилось на уровне скрипта. Делать видосы. И это реально прикольно. Я вот за 2 недели начал ловить себя на мысли, что это прикольно. Мне там пишут какие-то комментарии. Бывают лайки, бывают дизлайки, бывает какой-то хейт пишут. Мне это все прикольно. И вот хочу, чтобы много-много контента было. И мне кажется, если оно еще синергирует у нас, а я думаю, что синергирует, вот, чтобы это вместе с нашей группой, потому что я прям представляю, что вот 1000 подписчиков, допустим, у нас в этом канале, и сейчас вот нас тут не 2, не 3, не 5, как обычно, там, а вот прям, допустим, на стриме 20 человек, вот из 1000, и самых активных, и мы что-то все обсуждаем, планируем, и причем без вот этих фильтров. Вот вживую, как оно есть, все общаются, и у нас такое офигенное комьюнити. И причем с разных кусочков планеты, и мы в итоге, получается, ходим в разных частях света, такие суперлюди вообще. Как это, не интернационально, как это слово. Короче, люди нового поколения. Вот это первое. Второе, у меня вот последние 1,5 года как раз-таки связанные с тем, что вот отношения у меня были. У меня все иллюзии нахрен вообще посносились и по поводу психологии, и по поводу отношений, и по поводу семьи. Короче, год прошлый был вообще мега жесткий. И у меня отвалилась тема с йогой. Потому что йога, раньше она у меня как бы была, основывалась на том, что духовность, что есть какой-то бог, и вот эта вся история. И я вот в это верил, и на этом все держалось. Но, понятное дело, все это отвалилось, и у меня была апатия, я перестал вообще практиковать, что-то делать. Но на самом деле там вот эти 8 ступеней йоги, и там и моральные скрипты правильные, как взаимодействовать с реальностью, чтобы подсознание не лагало, чтобы все ровно было, если коротко говорить. У нас тут слушатель, кстати, привет, Айрат. Да, привет, Айрат. Мы сегодня... Он, кстати, тоже что-то может прикольное рассказать. Если захочешь рассказать, то можешь поднять. О, здорово. Давай включим Айрата. Давай. Нужно включить микрофон. Пока, Айрат включается, я продолжу рассказывать. Да. В йоге я понял, что йога, именно вот классическая йога с 8 ступенями, это охрененный инструмент, чтобы вообще кайфовать просто от жизни. То есть вот есть физкультура, ЛФК, вот, да, было в Советском Союзе, лечебная физкультура. С утра проснулся, там так подвигался, сяк подвигался. В йоге это всего лишь одна из ступеней, асаны. И там куча, 8 ступеней, которые можно с утра и вечером практиковать, и охрененно себя чувствовать, и вообще любить весь мир, и с офигенной концентрацией жить, и кайфовать. Вот, и я тоже это хочу строить именно на уровень привычки. То есть вот как делать видосы, также и йогу, чтобы это была моя вот рутина, которой я живу. И третье, это искусственный интеллект, продолжать развиваться в этом направлении, потому что я еще до сих пор не осознаю, насколько это вообще крутой инструмент. По факту вот последние полгода меня этот инструмент кормит, причем очень даже неплохо. То есть там 800-1000 $ я стабильно делаю с искусственным интеллектом и прям углубляюсь в эту тему, и это очень крутой инструмент. Вот у меня вот такие вот планы на вот этот год. То есть у меня больше планы на то, чтобы встроить именно привычки.
Вот. И мне кажется, что если это у меня получится, то это уже развернется в результаты неизбежно. Вот. Слушай, что касается привычек, хочется поделиться тоже. На самом деле так откликнулось. То, что на привычках, на самом деле, вот привычка — это рутина, на которую ты можешь потом опереться. То есть вот мы когда-то, у нас был эфир про ресурсы, и мы очень много говорили про это. На самом деле, когда ты встраиваешь свою, вот ты выстраиваешь свою рутину так, что ты уже делаешь это бессознательно, то есть ты с утра проснулся, вот, и такой раз, типа, первое, что ты делаешь, это там какую-то гимнастику, например, ну, ЛФК там или йогу. То есть если у тебя первая мысль, даже не мысль, ты проснулся, и ты это делаешь уже на автомате, как чистить зубы, как завтракать. Вот ты это делаешь, если или когда это встроилось уже в твою, вот в твою, ну, стало привычкой, то куда бы ты ни переехал, куда бы ты ни эмигрировал, внутри страны, с квартиры в квартиру, вне куда-то, ты утром все равно просыпаешься, и ты это делаешь. Это очень классно работает. Я это поняла. Вот у меня встроилась, я тоже встраивала себе йогу. У меня в итоге ну, как бы, я реально, наверное, на протяжении полугода каждый день занималась с утра. Но потом, типа, получился сбой, и я хочу сказать, что я прям почувствовала, что я с утра просыпаюсь, и вроде бы как хочу, типа, заниматься, но как будто бы, ну, то есть появились какие-то сопротивления, и это немножечко так выбило почву из-под ног, что такое ты чувствуешь уже дискомфорт от того, что ты по-другому как-то себя ведешь с утра. А Вот. ты что Э, делала? А? Вот. А в йоге ты вот что делала? Упражнения или медитация, или там пранаяму Да, какую-нибудь? у меня было четко, я просыпалась, типа, у меня была медитация, точнее, это была не медитация, это был аутотренинг с элементами медитации, то есть там установка, и потом где-то там 20 минут медитация. Ну, просто, то есть ты без звука, без ничего сидишь, как бы осознаешь. Дальше я шла, делала упражнения, и дальше у меня обязательный ритуал был завтрак. Но делать, у меня типа что пошло не так, я могу тоже поделиться. Я делала это в 6 утра, а потом из-за того, что у меня было несколько перелетов, у меня сбился график, и я начала просыпаться в 9. То есть я начала ну, типа, несколько, там, в течение недели у меня там, типа, что-то поехало, что-то пошло не так, а ты в 9 такой просыпаешься и думаешь, не, ну куда я сейчас буду целый час, типа, на все эти ритуалы тратить, а ладно, типа, там, с завтрашнего дня, например, буду делать, ой, нет, потом. И, в общем, вот из-за того, что сбился режим, а я вместо того, чтобы... Надо было на самом деле, вот опять же совет такой, даже если ты в 9 проснулся, даже если ты там что-то у тебя съехало, да, где-то, все равно сделай. Все равно в течение дня это сделай, пусть это останется в твоей привычке. Вот. Потому что сейчас я возвращаю это в свою жизнь, и это тоже очень крутая опора. И, блин, когда ты делаешь это как рутину, оно заменяет твои вредные привычки. То есть любая привычка — это, ну, как бы, она привычка. И хорошая, и плохая. То есть если ты начинаешь встраивать в свою жизнь как какой-то элемент, маленький даже, позитивный, то он вытесняет негативный, потому что у тебя меньше времени, грубо говоря, на это. Вот. Это прям очень откликнулось. Э, Айрат ушел, не выдержал нашей нудятины. Ну ладно. Может быть, мы слишком... Да. Чё? Я помахал А, Айрату, пока, если в записи пока-пока. будут смотреть. Вот. Я смотрела как-то, ну не смотрела, я как-то записывала, шортс у меня есть по поводу тайм-менеджмента. И это очень, там один из способов типа тайм-менеджмента, я говорю о том, что помимо того, чтобы планировать типа дела какие-то, обязательно планируйте отдых и обязательно планируйте рутину. Я помню, когда у меня в календаре было записано, я вообще такой человек, я люблю все записывать, потому что бывает очень много задач за день. Или, например, какие-то встречи я планирую. Кстати, в Германии так прикольно. э, Это норма планировать встречу через месяц. То есть через месяц вот на том-то месте мы с тобой встречаемся. И это даже не требует там ну, после этого какого-то дополнительного подтверждения. Для них это норма. Все, вот назначил через месяц. Жесть.
Вот, да. И ты как бы, ну, только если что-то произойдет, ты хочешь отменить, тогда да. А так, ну, все, через месяц вот на этом месте, все, вопросов нет. Я там научилась очень круто планировать все, и я поняла, что нужно реально планировать отдых, потому что вот есть 24 часа. Дела — это вот такие типа большие камни валуны, которые вот ты их прописываешь в своем календаре. Привычки — это камни среднего размера. Они вот между этими валунами лежат как привычки. То есть это вот, ну, твоя рутина. Ты вот каждый день это как бы делаешь. А остальное вот время, которое между ними, да, вот это пространство, это типа свободное время. И если ты не прописал его в своем, типа вот как отдых, вот это время, то ты заполнишь его какой-то херней, какой-то хуйней, какими-то мытьем посуды, мытьем полов, не знаю, там, телевизором, игрой в телефоне, скроллингом ленты, еще чем-то, если ты не запланируешь, ну, вот, типа, качественный отдых. Вот. Вот можно я тут как раз-таки вот верну в эту идею, вот как раз, чтобы херней не заниматься, прям вот эти вот пустоты заполнять просто, ну это и есть медитация, просто ничего не делать. Именно вот разрешать себе Да, ничего, АФК. Просто сидишь, а если еще на природу, если ты в прекрасном месте, а ты в прекрасном месте, и я вот тоже, просто сидишь и вообще можно еще и благодарить, и там все вот это вот благодатное. Сори, что добавят, но вот мне кажется, это прям важно. да, да. Я прошу прощения, одну секунду. Э, Все, извините, меня отвлекли по работе. Так, да. Да, так вот, ты совершенно правильно говоришь. То есть вот эти пустоты, то есть их нужно осознавать. Осознавать, что у тебя сейчас есть свободное время, и не заполнять его суетой. Лучше вот эту суету. Очень часто просто мы делаем даже лишние какие-то действия, которые вообще нафиг не надо. То есть я их называю мусорными действиями. Просто пойти, вот я же говорю, открыть телефон. Я вот сейчас, вот у меня свободное время, типа я открою телефон и распределю папки на компьютере. Нет. У тебя есть свободное время, посиди, просто помедитируй, посмотри реально в небо голубое. Посмотри, если есть у тебя море рядом, посмотри в море. Если нет, закрой глаза и представь себя в том месте, в котором тебе кайфово. То есть какими-то... Это такое бывает еще, вот еще мусорное действие. Позвоню кому-нибудь, спрошу, как дела. Вот. Ну, это я... Вдруг кому-то, короче, откликнется. Вот это моя тема. Я такая думаю, о, у меня тут полчаса, может позвонить, типа там, не знаю, Маше Пупкиной, спросить у меня 30 минут поболтать ни о чем. Вот. Ну, я потихонечку исключила это из своей жизни, но все равно иногда у меня такие мысли бывают. Я думаю, о, кстати, вчера ехала на велосипеде, такая просто еду, вместо того, чтобы насладиться поездкой, я такая думаю, о, позвоню родителям, на этой неделе еще не звонила, спрошу, как у них дела. Зачем? Ну, не, ну, это хорошее действие, наверное, там, да, позвонить родителям. Но на самом деле в этом нет необходимости. Ты просто едешь, медитируешь, смотришь, блин, на улице 20 градусов, можно было просто ехать кайфануть. Вот, то есть вот такие вот мусорные действия, их очень много. И примеров этого просто миллион. Написать там, ну, в общем, очень много их связано, особенно в современном мире, с социальными сетями, с какими-то, да, вот, как я говорила, скроллинг. О, 10 минут есть. Пойду, типа, посмотрю, что там, типа, друзьяшки в сторисах поделали, полайкаю. Вот. Или там, ну, бывает такой думаешь, о, у меня сейчас есть час, пойду шкаф разберу. Блин, ты либо запланируй это в отдельное действие, вот, либо... То есть вот это тоже мусорное действие такое. То есть не заполняй, давайте себе время подумать, потому что люди или общество, которое не думает, которое вот так вот движется по скрипту, оно легко управляемое, и
вы так и будете жить по скрипту, по накатанному, и ничего не поменяете в жизни. Вот. Для того, чтобы, ну, будьте хозяевами, в конце концов, своей жизни. Возьмите на себя ответственность за время, которое вы проводите. Ведь жизнь одна, на самом деле, если осознать, она вообще вот одна единственная у нас. Ее не повторить. И вот эта секунда, которая прошла только что, она не повторится уже никогда. Она прошла, и все. И вы стали на эту секунду взрослее, и на эту секунду ваша жизнь стала короче. И вот, я не знаю, я когда это осознала, я поняла, что управление временем — это такая важная вещь. Даже не в смысле, что нужно успеть миллион всего в день или там миллион всего в жизни. Нет, просто нужно кайфануть от жизни. Потому что если ты не кайфанешь от этой жизни, у тебя не будет возможности кайфануть от следующей. Даже если ты Это веришь в вирус. религию. Вот есть вирус, к сожалению, даже у тех, кто этого не понимает, вирус религии. В каждой религии нам вкладывают, что будет что-то потом. И это пиздец, извините, что матом, но это только так. Это очень-очень деструктивная программа. А так как у людей на самом деле на религии в основном крепится вся вообще парадигма, вся личность, то это тяжело достать. Но вот эта вот идея, что потом что-то будет, вообще разрушает жизни людям по факту. То есть они не ценят то, что есть. А то, что ты говоришь, это реально... Я иногда иду и думаю, блин, как же не хочется умирать-то вообще. И от этого Да, уже начинаешь проживать на другом уровне, по-другому вообще жизнь. И делать действия вообще совершенно другие. То есть если ты уже понимаешь, что жизнь конечна, что ты умрешь, что ни хрена не будет никакого ни перерождения, ни рая, ни ада, ни ничего там у других, там кабала там какая-нибудь, не знаю, там у них там еще какой-то прикол свой. Вот этого всего не будет. Все, я уже после этого не пойду, ну, извините, там, если кассиры там какие-то слушают, я уже за кассу не пойду сидеть, потому что капец. Я лучше, блин, пойду в поход, там, я не знаю, посмотрю природу или еще что-то. Вот. Но это болючее такое сознание, особенно если люди религиозные. Вот я ж это, я же говорю, что я в йоге вот это был, и у меня была идея, мысль где-то там на подсознании неосознанно, что будет перерождение. Ну и завтра тогда. Завтра что-то сделаю, раз перерождение будет, а ни хера подобного. Как минимум вот это то, что мы собой называем, эго наше, прекрасное вообще, оно точно умрет и все. Так да, что даже если будет радуйте себя. перерождение, даже если будет перерождение, то это будет другая жизнь. Это будет другая жизнь. И в той жизни ты тоже должен прожить ее максимально, ну, не должен, неправильное слово. Если будет перерождение, я бы хотела и эту, и ту жизнь прожить прекрасно, и в удовольствие. Вот. И самое интересное, что вот это счастье жизненное, оно не в материальном. Тоже вот хочется сказать людям, да, вот эта вечная гонка за чем-то, вот как-то мы разговаривали, мне кажется, тоже на эту тему, что я ее называю тема завтра, что типа вот сейчас я заработаю на квартиру, сейчас ипотеку выплачу и буду жить. Вот завтра выплачу, и вот тут буду жить. Наступает завтра, ты выплатил ипотеку, и потом вот последний платеж еще не внес, а потом такой, блин, сейчас ипотека закончится, это что у меня будет типа экстра деньги ежемесячно, возьму ипотеку на машину, сейчас Порш куплю, и вот тогда, вот после Да. выплачу, и вот тогда буду радоваться. На самом деле нужно понимать, что жизнь — это процесс, это не цель. Потому что цель наша — это смерть. Вот мы все просто вот целенаправленно, ежедневно идем к смерти. Жизнь — это процесс. Все мы самураи такие. Да, да, да. Вот. И ну, если ты не научишься кайфовать от любого жизненного процесса, ты всю жизнь проживешь ну, как бы в ожидании этого завтра, когда ты выплатишь ипотеку или там выплатишь кредит, я не знаю, там. Вот дети вырастут, вот тогда мы будем наслаждаться жизнью. Блин, ребята, дети вырастут, съедут, вы будете за них продолжать переживать. Вот правда, все равно вы будете продолжать за них переживать, и вы будете тогда думать, ну вот когда у детей все будет хорошо, вот тогда. А дети все тоже будут создавать себе проблемы на завтра, потому что они будут жить по вашему скрипту. То есть вот осознать свое, ну, то есть научить себя
это делать. И потом следующим поколениям передавать уже новый скрипт наслаждения каждым днем. Я знаю, что бывает там депрессивные какие-то дни, да, вот сейчас там непростой период у меня, как я озвучила, да, вот осознание того, что вот это есть эррор в голове, что сейчас новый шаг, новый бросок впереди. Я опять разрушаю свою там какую-то более-менее налаженную, стабильную жизнь. И эти моменты осознавать больно и сложно, но даже в эти моменты я стараюсь вот так садиться спокойно и говорить себе, зато я в таком офигенном месте. И будет место еще лучше. Зато я позволяю себе каждое утро там выпить чашечку чая. Я сажусь, все равно я сажусь, я выделяю это время, я накрываю себе на стол, я спокойно сажусь завтракаю. Я откладываю телефон и тихонечко принимаю пищу и думаю, блин, как же классно, как же вкусно, я не ем все подряд. Опять же, вот эта тема, блин, ну это интересная тема, питание, питание в эмиграции, питание дома. Очень часто люди в эмиграции ищут продукты, привычные им дома. То есть вот эта гонка, я не знаю, может, за гречкой, салом, приготовление борщей в эмиграции, вкус дома. Нужно понимать, что вы гонитесь в первую очередь за вот этим ощущением, которое вы испытывали, когда, ну, то есть вы как бы ищете стабильность через питание. И если это осознать и начать получать удовольствие от любой еды в любой стране, то у вас просто поменяется сознание, что вы поймете, что вот есть ты, и вообще не важно, что ты ешь, важно просто, как ты к этому относишься, к каждому кусочку пищи. Вот. И тоже кайфовать от этого. В общем, управлять своими жизненными какими-то процессами очень важно. И если послушать вот весь этот эфир, да, то можно понять, как найти и создать себе внутреннее состояние, внутреннюю опору. Потому что даже дома, когда тебе кажется, что что у тебя вот все стабильно, тебе реально, ну, кажется. На самом деле твоя стабильность у тебя внутри. И ты все свои привычки, все свои там скрипты переносишь в новое место, и там, ну, как бы, и там увидишь сразу, есть у тебя эта стабильность или нет. Четко. Даже не знаю, что добавить. Класс. Вот, так что это очень крутая цель на Новый год. Ты начал рассказывать про свои цели, я, как всегда, влезла. Вот, вот цель наладить вот эту рутину и наслаждаться, это прям супер цель. Вот. Э, У меня она тоже есть, но она у меня всегда как-то по дефолту есть. То есть это я не могу сказать, да, что вот эта цель на 25-й год, потому что всегда есть к чему стремиться. И это тоже, кстати, классный, как я считаю, классный навык такой, уметь все время к чему-то, ну, как бы себя, не осуждать себя, да, не критиковать и улучшать себя, а все время находить какие-то новые способы, которыми ты можешь прокачать себя и еще больше кайфануть от жизни. То есть, чем больше ты наладишь процессов, все время есть что наладить, все время, У тем меня более это мир развивается. резонирует в виде, да, метафоры такой, что вот у тебя за спиной там деревья растут прекрасные, и они же эволюционируют, они постоянно развиваются. Они из семечка растут. Это у нас Да, всегда. Мы, если не лагаем, если мы в этот социальный прикол сильно не вовлечены, то у нас это, блин, мы от этого радуемся, что сегодня лучше стал в чем-то, на да, какой-то... Причем они же вот это делают, растения, животные, природа, оно вот в этом... Ну, сейчас вообще пошла это, как это эзотерика какая-то, может быть, или как это назвать. Оно вот на своей вот этой волне, чистоте развивается, эволюционирует, и прикольно вот в резонансе с этим быть. У меня аж мурашки, я сам себе рассказываю и сам от этого тащусь. И вот с этим всем вместе в резонансе развиваться, апгрейдиться,
как угодно это называть. Вот. Так что очень срезонировало с тем, что ты сказала. И не то, что типа все, надо, обязательно. А если не сделаю, то фрустрацию ловлю. Нет, просто понимать, что это в природе развитие. И как-то в коннекте с этим чувством быть. Я, кстати, классную штуку такую поймала в книге «Атомные привычки», что вот ты начинаешь, хочешь внедрить какую-то привычку в свою жизнь, такой, вот, все, завтрашнего дня делаю. Потом, типа, один день не сделал, такой, вот я там гандон, не получилось у меня. У меня там, если, например, ты начал, ну, допустим, мы до этого говорили про тему там зарядки с утра там или спорта какого-то. Если ты 10 дней поделал йогу, потом 20 дней не поделал, не надо говорить себе, ну все, у меня не получилось. Ты можешь начать снова, и потом опять, даже если ты потом опять бросил, потом снова опять начал, я могу вот, посмотрев на свой прошлый год, сказать, что 7 месяцев из 12 я ежедневно занималась спортом. И это гораздо лучше, чем я бы вообще ничего не делала, чем я бы 0 дней занималась. То же самое касается каких-то пагубных привычек, да. Вот мы говорили, например, да, для меня такая-то типа тема алкоголя болезненная, к примеру. Эм, Я знаю людей, которые полностью целиком отказались, там, например, от алкоголя. Я не полностью, но я могу сказать, например, что если взять 2019, 20 год, вот так скажем, я там, не знаю, 360 дней из 365 употребляла алкоголь. Там, например, если взять там 22 год, это было там, к примеру, 10 дней, да? А если взять 24 год, то это было, ну, может быть, там, не знаю, 60 дней, например, да? И на самом деле это не про то, что, типа, там, вот, какая я молодец, там. Хотя нет, да, это про то, Ну, что иногда привычка или иногда какая-то пагубная привычка не уходит сразу. Я знаю, там Володя занимается тем, что он там человеку помогает вообще полностью отказаться от этого. Ну, про алкоголь я говорю, да. Но с другой стороны, если задуматься, то сравнить 360 из 365 и 60, да, не получается отказаться полностью вообще. Но посмотреть, если глобально посмотреть, вот он прогресс. То есть 305 дней в году я свой организм, ну, как бы я сохраняла свой организм, давала ему, как бы, дала ему здоровый день. То же самое касается курения. Кто-то бросает, потом снова возвращается, ругает себя. Не надо себя за это ругать. На самом деле, ты большой молодец, если ты хотя бы там, я не знаю, половину 180 дней в году этого не делал, даже если в промежутке ты, к сожалению, возвращался к этой привычке. И опять же, я понимаю, я такая вот сейчас говорю, и думаю, блин, мне вообще есть к чему стремиться. Очень круто, что я продолжаю пытаться себя, ну, нет, не пытаться, я продолжаю себя совершенствовать. То есть с каждым годом мне есть вот это вот, я могу вот это поправить, я могу вот это поправить, внедрить вот это. Вот, то есть это что касается и хороших привычек, и плохих тоже. То есть если вы там срываетесь, не знаю, у вас пищевые расстройства, вы так сели на диету, типа там, потом сорвались, начали есть, потом, ну, значит, вы, ну, типа, посмотрите, сколько дней в году вы питались здоровой пищей, сколько нездоровой, и попробуйте улучшить результат в следующем году. Вот. Ну, ты можешь, было бы здорово, вот если бы ты рассказал там, например, сейчас про свою методику, да, как ты там, типа, убираешь, то есть вот м. Ну кто-то да, то есть дает гарантию, я... например, вообще избавиться от привычек. Ну да, да, у меня метод работает с гарантией, и вот как раз то, что ты говоришь, у меня в голове сразу мысли. То есть ты
прикольно, во-первых, что ты сама это все делаешь. То есть это, короче, круто на самом деле. И у тебя, ну, видишь, как получается, ты меняешь свою жизнь, и вместе с этим у тебя отслаивается алкоголизм. Я могу предположить, что ты пьешь, когда какой-то пиздец случается. В теории могу такое предположить. Ну Вот. да, это Мой, способ уходить от проблемы, да. да, способ, вот, всё, не хочу, не вижу, не Да, знаю, да, да, укрыться в одеялко и не быть. Ну, а вообще, если жестче говорить и правдивее, то это, короче, скрипт самоубийства, да. алкоголизм. Типа, когда жесть какая-то происходит, не существовать. Так вот, я помогаю выдернуть прям на уровне тела, то есть из тела достать психосоматические зажимы в виде, на терапии это происходит в виде вообще адский сотона, как говорится. Там люди кричат, матерятся, там у меня чувак чуть шею не сломал, на голове прям там стоял. Их вообще там колбасит очень жестко, но зато это с гарантией, и за 8 сеансов ты из тела, из нервной системы все это выражаешь. А я, ну, скажем так, как терапевт-проводник подтверждаю, то есть говорю, что, ну, не говорю, я помогаю сверху этой мощной эмоции, когда человек выразит, это всегда такое трансовое состояние, когда ты кричишь, там бьешь подушки и так далее. Я помогаю еще вот в эти опустошенные места, потому что когда ты как бы в таком состоянии оказываешься, когда ты выразила все, в такой прострации, такой в пустоте, то типа, а кто я вообще, что произошло, вот такое состояние. И я помогаю поставить новые внушения, пока мощная эмоция, пока трансовое состояние, благодатные, классные, под запрос клиента. И там после этого не то, что алкоголизм отслаивается именно вот все эти скрипты. И алкоголь, как это просто финальный результат, это инструмент себя кильнуть, убить, он уже не нужен будет. Ты как бы зачем, если ты вот будешь приходить в магаз с этим, там, пиво там или еще просто предметы какие-то стоят, бутылки с ядом, зачем это в себя вливать? Хотя я сам человек, который я эти банки с корвалолом мешал с водкой, с донормилом, феназепамом и еще чем-то. То есть я вообще хотел просто не быть. И вот тоже смог это все достать из себя, чтобы это было не на силе воли. И если подводить итог, то мой метод работает так, что тебе надо, вот кто приходит, не бороться с собой, не заставлять себя что-то делать, а вот эту часть, которая самоубийца, просто ее выразить и до свидули сделать. И проявляться дальше уже чистым состоянием, какой ты или какая ты есть. Вот. Вот так мой метод работает. Мгм. Ну, у меня, кстати, вот захотелось добавить, что у меня такая история была, что у меня еще алкоголь раньше ассоциировался с весельем. Что, типа, если нужно расслабиться или если нужно отдохнуть, и если нужно качественно отдохнуть, нужно, короче, выпить. И это было, наверное, первое осознание того, что это скрипт. Вот это было первое, что я осознала. Что у меня было такое. Вот у меня были проекты, например, и между проектами у меня, например, неделя есть, и вот я прям планировала, что в эту неделю я прям буду бухать. И когда я поняла, что это очень странно, ну, что тут какая-то error, какая-то ошибка заложена, что почему у меня алкоголь равно отдых, хотя есть куча других вообще способов отдыхать. И я просто понимание этого я исключила сначала из выходных дней алкоголь. Все такая, так, вот выходные, ну, типа, не буду, ну, не хочу, зачем? Вот. А потом, ну, потом уже какие-то другие начала убирать у себя поводы. То есть у меня любое событие, хорошее, плохое, оно у меня ассоциировалось с тем, что нужно выпить. Плохо, нужно выпить. Классно, нужно выпить. Э, Нечем заняться, пойду пивка возьму. Вот, то есть у меня вообще вот все ассоциировалось, типа, с алкоголем. Вот, ну, мы-то с тобой знаем, откуда это взялось. Вот.
Типа рабочий процесс, Да, я еще кстати, такая думала. я на терапии помогаю родовую вот эту всю матом. Вот я стараюсь, блин, матом не ругаться. Родовую всю историю помогаю доставать. То есть это не то, что личная тема, это на самом деле родовой истории касается. То есть доставать и нафиг это все удалять. Это причем очень легко на самом деле делается, если правильные инструменты и правильный человек. Потому что почему так психологи не делают? Я сам психолог с образованием, с магистратурой, с практикой психологической. Но когда я был психологом и столько, ну, типа, боялся, короче, так, ну, это, короче, нужна определенная психическая, психологическая подготовка, чтобы вывозить то, сколько у людей говна внутри, сколько нам заложено всей этой рекламой, маркетингом, что надо бухать и в плюс, и в минус, и так далее. Вот. И психологи это называют катарсисом, то есть там 200 сеансов ты ходишь, проплакалась, допустим, или проплакался. Это вот так психология работает. У меня работает так, что я готов сразу, ну, и помогаю человеку в такое состояние приводить, где он сразу это все может выразить. А психологи часто их так обучают. Вот это правда, короче. Что я, блин, это самое. Психологи боятся, короче, с эмоциями живыми так работать и так в такой интенсивности. Вот. Такие дела. К нам написали про эфир. Эфир на самом деле уже идет, уже целый час как идет. К нам можно присоединиться через группу, собственно, там есть наверху кнопочка присоединиться к эфиру. Мы ждем, мы уже целый час тут общаемся. Я думаю, что даже скоро будет подходить к концу эфир. Вот, но если есть вопросы, вот, и если есть желание с нами поучаствовать, у нас сегодня такая тема. Мы подводим итоги предыдущего года, рассказываем о планах Нового года, рассказываем, как прошел Новый год и рассуждаем о качестве жизни. То есть у нас сегодня такая э, как это, тема без темы. Вот. Поэтому все, кто хочет присоединиться, приходите или хочет пообщаться, приходите, мы подключим вас и будем с вами разговаривать и обсуждать все, что интересует. Вот, еще раз, вот эфир уже идет, Володя. Я вот сегодня без Аленки. Наверное, уже не успеем, потому что, наверное, уже будем завершать, или еще посидим. Потому Ну, что если человек я бы хочет, отошел, на минутку отошел бы. Ой, куда видос пропал. Так, я пока один с видосом, поэтому я никуда не ухожу. Вот, что, пока я один, помедитируем, друзья, правильно? Я считаю, что правильно. Как это я рассказывал, позволить себе поскучать. Просто побыть. просто человек спрашивает, типа, когда будет трансляция? И я как-то растерялась, даже не знаю, трансляция уже идет. Э, э, Может быть, вот так сделать? Сейчас, секунду. Вот так? Я думаю, знаешь что, может быть, сделать сейчас стоп, чтобы этот видос сохранился. Вот. Попрощаться